Приветствую всех, кто зашел на мой канал. Ну, вот недавно заходил на канал Global TM Auto, увидел там видео, ну, что свистят ремни, все такое. Ну, и вспомнил, у меня была, ну, подобная проблема, не совсем такая, конечно, совсем про другое, но тоже начало свистеть в машине. То есть, тогда была у меня маздочка, ну, такая хорошая, все. И еду, блин, и когда уже разгоняешься, да, там 20-30 км в час, начинается свист. То ли как будто глушак пробит, то ли ремень, то ли каль-ремень, то ли фиг его знает. Ну, свистит, короче. А тогда еще и по средствам было не очень. Ну, нужно было как подешевле где-то сделать. В один автосервис приехал, они, ну, так глянули, на глушак целый, все такое, каль-ремень не свистит. Именно когда вот разгоняешься и едешь, блин, даже когда стоишь наоборот и нажимаешь, то он не свистит. А именно при езде, когда уже скорость набирается. Ну, там, в одном автосервисе сказали, нужно там глушак разбирать, в другом там мотор разбирать, в третьем подшипники, в пятом. Короче, кто что говорил. И непонятно, блин. Приехал к знакомому одному парнишке. Он мне говорит, у тебя что, машина давно долго стояла? Я тогда на рабочей машине ездил почти месяц. Я говорю, ну да, месяц простояла. Он говорит, тогда понятно. Скорее всего, дело в этом. Садись, говорит, выезжай на автобан, разгоняйся насколько можешь, 20 километров туда, 20 обратно. Ну, насколько можно посильнее проехаться. Ну, я проехался, приехал, все действительно исчезло. То есть он говорит, где-то скапливается вода, где-то еще что-то пятое, десятое, и все. И проблема на этом была исчерпана. То есть, конечно, это не у всех такие будут проблемы, но если у кого-то машина долго стояла, что, возможно, и в этом проблема. Ну, кому интересен мой совет, подписывайтесь, ставьте лайки. Ну и удачи, пока.